Дверь без ручки? Не совсем. На первый взгляд простая гладкая поверхность, но на самом деле это дверь скрытого монтажа без классической ручки, но зато со скрытым механизмом. Сама ручка отделывается в то же самое чистовое покрытие, что и наша дверь. В нашем случае это декоративная штукатурка. Такие ручки часто используются в интерьерах со стилем минимализм, чтобы ничего не выпирало. Человеку с грязными руками использовать его будет довольно неудобно, поэтому ставить данную ручку или нет, решать уже вам.